Донецький край зазвичай асоціюється з індустріальними пейзажами та териконами. Так би воно й було, якби не художники, створюючи грандіозні архітектурні ансамблі та затишні дитячі майданчики, пам'ятники видатним особам. Інтер'єри приватних садиб художник формує суспільну свідомість, тому його позиція є вирішальною, особливо на зламі епох. А його бачення перспектив розвитку суспільства зазвичай правдивіше, ніж прогнози політиків та економістів. Вважати, що художники це усамітнені відлюдники далекі від суспільних проблем. Герой програми Автопортрет має свою думку з цього приводу. Як ви вважаєте, що спільного між мистецтвом і політикою і чи є взагалі спільне? Художник це предусюди громадська позиція, і від нього ну, залежить дуже багато. І що ми не говорили, все одно йдеться через культуру. Буквально. И политика в том числе. И когда художник как бы живет немножко в стороне, как бы немножко там занимается своими делами, ну, я их и не хочу, конечно, осуждать, но я считаю, что это неправильно, особенно для Украины. Если бы я жил бы во Франции, я тоже не занимался политикой. Или, допустим, жил бы я в, в Польше, когда уже там стабильно, там и все, и все. И все равно, через свою живопись, там, через скульптуру, я несу какой-то ну, заряд в общество, и от этого все отталкивается. И как бы я ну, как бы напоминаю, кто есть и что есть, как бы художник. То есть как бы напоминаю человеку, что он и есть человек. В нашем молодом государстве с громадной историей. Я считаю даже, что это даже преступление художнику не заниматься политикой. Может быть, для Александра Ройбрута это неинтересно, потому что если бы я приехал в Израиль, мне тоже было бы неинтересно их делать. дело. Я бы там бы работал, зарабатывал бы, на солнышке горелся бы. Но для как украинца, я считаю, что для художника это основа, его фундамент. И мы можем брать из нашей истории тот же э, Сученко, Леся Украинка, Франко. Все они были в политике. Когда мне говорят киевские художники, что у нас слабая элита, я обычно им говорю, подождите, а вы же это есть элита. Вот вы как раз и должны э, поднимать флаг э, ну, нашего государства и нести культуру и в политику, и в жизнь его все дела. Украина вышла с постсоветского пространства, ну, с российского, как бы, с российской культуры. И у нас как бы, идет такая закатанная история, такая, которая построена на мифах и на пропаганде. И я стараюсь больше сейчас работать над украинской степью, над украинской историей ну, данной цены. То есть я, мне это очень интересно, как тут люди жили раньше, там, скифы, печенехи, как тут, ну, славянские, там, ну, проходили маршруты, ну, тьмы И в основном копаясь в этих вот вещах, там, в Геродоте. Вот. Ну, самое главное, конечно, надо больше, конечно, от, от земли идти. Я как-то раньше очень много написал картины библейские сюжеты. Вот И хорошо их покупали, кстати, эти картины. И, ну, это, наверное, в начале своего творчества. А потом так подумал, подумал, все-таки это история еврейского народа. Вот, как бы там ни говорили, я считаю, что наша история украинская намного круче и намного интереснее. И полностью перешел вот, как бы, к своим как бы, делам. Потому что я считаю, что есть над чем в Донбассе поработать. Очень интересно. Розділення на схід і захід пов'язане з нашим пострадянським минулим. Якщо заглибитися глибше, чи можна дослідити наше коріння і про що вони говорять? Проблема якраз Україна, Це було, що ми не вирішили церковь, 17-ті, в 16-го, коли почалася війна ну, Католіка зелень. Ну, якщо ми беремо допустим, Хмельницького, то в Европе в этот момент шли вот эти все войны там, между ну, католиками, военотами, по э, протестантами. Там, ну, и очень, так были, очень, очень, были такие жестокие войны. И в Украине бились украинцы с украинцами, или русичи с русичами, как мы говорим. Только одни были католики, трое были ну, православные. Это видно даже по Гоголю, Тарас Бульба. То же самое берем Шевченко, Гайдамаки. То есть этот вопрос, кстати, он был не решен, на жаль. И теперь мы как бы это все видим и чувствуем. Но благодаря все-таки 21-му столетию, 20-му, мы все дальше уходим от всяких вот этих вдох там, церковных. И все-таки народ у нас генетически один. думаю, что все-таки она будет победа за ну, за генетикой, так можно сказать, что все-таки украинцы э, единая ну, единая нация и проблемы, которые в Донецке, например, у врача там у были шахтера, они точно такие проблемы и во Львове. Если мы будем их просто преодолевать эти проблемы, все будет хорошо. Ну для этого надо побольше информации, чтобы люди понимали. Потому что если я говорю, если мы играем в демократию, то ну, вся ответственность ложится на простых людей. Они выбирают, они отзывают. Вот. А если они не хотят выбирать и отзывать, и требовать, то так мы, мы имеем то, что мы имеем. Мои э, родители выходцы из Синерской области, из э, Слатукова Девица. Это была такая девицкая сотня казацкого, Нежинского полка и фамилии там 300 лет. Там казаки, там Антипы, там, там Куделя, Перепадя, там Черногуз, Дыргуз. там все такие вот. И э, много не надо было рассказывать, чтобы любить Украину. Просто я это все так вот как бы от сердца своего. Ну, а я родился ну, здесь, на Донечине, там, и э, детство прошло на Черниговщине. И все больше и больше э, Ездя, допустим, по миру с выставками там, по Европе, участь в России, я все время сравнивал, почему, как и что, задавал именно эти, ну, эти вопросы. И э, все равно, э, ну вот я могу остаться жить в Париже. И все-таки я вернулся в Украину, все-таки вернулся в Донецк, э, именно, потому что я только тут ощущаю в степях ну, донецких вот, э, вот эту энергетику, которую ну, мне нужно для, для моего мастерства». что Донбасс – это не заводы, не шахты. И Это как раз степ, который дал вот эту энергию для вот этих вот завод і шахт. Ну, Зараз я говорю, я працюю над степом, то есть я мамалю, я хочу так вот изображать Печенежских, скифских э, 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 баб как мы говорим скифских баб, да только я э, хочу их как-то так вот э, сделать, как будто они живые и типа как бы вот знаете такие большие и могучие и э, вот знаете вот как мы берем допустим э, остров паски да такое ну, большие там стоят каменные бабы и, то я как-то хочу как бы оживить наших скифских баб сразу делаю пространство зала. То есть я не делаю просто одну какую-то там живопись, там, или скульптуру. Я делаю ну, полностью пространство зала, там пишу живопись, к ней скульптуру ставлю. Хочу создать такой мир, э, допустим, э, э, про, украинский и с, с, участными материалами, чтобы это была живопись современная или скульптура современная. То есть вот как бы вот работая в авангарде, отталкиваясь от, от нашей земли. мастерских, вот в самом начале, я то одну художнику отдал, то вторую отдал художнику, потому что то еще что-то такое. Но ну, вот остановился на ну, то, ну, то, что у меня сейчас как бы оно есть. Вот. И совершенно я не жалею. И думаю, что я не могу сказать, что что-то у меня не получается по той причине, что у меня, например, там, ну, нет хорошей мастерской или, там, допустим, финансов на какой-то проект. Талановитый художник Не обмежуються малюванням та ліпленням, таємничо усамітнившись в стінах чи не на найбільшої в Україні майстерні, де є місце і для творчості, і для прийому гостей, і для галереї власних творів. Тип залучає всіх, хто хоче покращити наше сьогодення і майбуття до захоплюючого процесу творення. Існує таке місто, як Горлівка. І до свого часу, як небудь підкреслити те, що чоловік, який заіснував це місто, і чим ім'ям це місто названо, воно не було. І колись ми з Петром були. Організували виставку в Парижі, їхали з Парижу на машині і думав, як би це зробити. І Петро Антип цю ідею втілив яким чином. Він звернувся до міського голови, знайшли місце. Це місце раніше було все таке не місце і стали створювати цей пам'ятник. З появи цього пам'ятника добулося ще одне таке місце в городі, в якому люди... Я работал в нашем городе заместителем главного архитектора. В один прекрасный день приходит ко мне молодой человек, высокий, с бородой, и говорит, я скульптор. Меня зовут Петро Антык. Давай сделаем в городе симпозиум. Я говорю, что такое симпозиум? Он говорит, это как бы такая скульптурное собрание скульпторов, которые работают на пленэре, на территории города, и из камня делают скульптуры. Я говорю, ну какой симпозиум? Ну тут такой застой у нас в городе, какой может быть? Кто нас поддержит с тобой? Ну, в общем-то у нас все получилось, потому что Перт настолько энергичный человек, настолько активный, который ничего не боится, в общем-то. Мы, мэр города сначала смотрел на нас с таким удивлением, какой симпозиум, что это такое, международный тем более. Но потом согласился, исполком выделил деньги, выделил все необходимые вещи, ездили мы за камнем в Венецкую область. Вот. И в 1989 году действительно собрали скульпторы, он был международным, у нас были подъемные краны, у нас были молотки отбойные, и скульптуры получились действительно очень интересные. Знакомство с творчеством Петра Ивановича Антипа в нашем музее состоялось в 1987 году. Именно в то время в Горловском художественном музее появилась традиция проводить выставки молодых художников. С тех пор он стал частым гостем музея. Это были и совместные выставки с горловскими художниками, с донецкими художниками, и персональные его выставки. И вот это совместное сотрудничество переросло в дружбу. За это время он подарил нам 25 своих работ. Мы очень часто экспонируем его полотна, потому что они пользуются неугасаемым интересом публики. Везде, во всех работах, он выходит на свой личный философский уровень осмысления реальности. Я считаю, что художник это прежде всего личность и э, свое отношение на мир. Вот, э, ну, э, Поэтому неважно, я пишу живопись там, или, допустим, там, рисую, или там, занимаюсь там, бизнесом, или политическими там, моментами. Там, ну, все должно работать на, на, на события, так можно сказать. Поэтому для, для меня интересны те вещи, чем я занимаюсь. Я очень люблю историю Украины, я люблю очень сильно историю, ну, то есть Украину. И поэтому я и в своем я исхожу из этого. И чем бы я ни занимался, все равно это идет ну, для, ну, для мастерства. Донецький край зазвичай асоціюється з індустріальними пейзажами та териконами. Так би воно й було, якби не художники, створюючи грандіозні архітектурні ансамблі та затишні дитячі майданчики. Пам'ятники видатним особам. Та інтер'єри приватних садиб художник формує суспільну свідомість, тому його позиція є вирішальною, особливо на зламі епох. А його бачення перспектив розвитку суспільства зазвичай правдивіше, ніж прогнози політиків та економістів. Даючи задекларованому принципу про те, що художник має приймати участь у суспільному житті, Петро Антип заснував студію, яка займається цим насправді. Розкажіть, будь ласка, про цей об'єкт. Те, що ми нарисуємо, то люди носять. От буквально, що ви не бачите вокруг нас, там дома, машини, там парки, це все роблять художники, костюми. Як-то олігархом я так от пошуті, як нарисуємо ботинки. Таких вы будете ходить. Поэтому, э, зная вот, как бы, вот эти ну, все вещи, я, ну, я, ну, я подумал и ничего как бы нового не выдумал, оставив с Советского Союза, были такие художественные фонды. Я организовал, можно сказать, что художественное предприятие, художественный строительный комбинат, Анты Мы делаем проектирование, э, строим и сразу художественные вещи вкладываем. В основном мы специализируемся на фонтанах, на полуустройству, э, на архитектуре малых форм предприятие Антипорт будет как бы объектами строительства, благоустройства, включая все художественные работы, фонтаны, скульптуры и монтаж этих изделий. Значит, изначально Петр Иванович идея предприятия в том и заключалась, чтобы начать от проекта, то есть от архитектуры и закончить уже существующим объектом, то, что делается. Вот помимо того, значит, Петр Иванович подключает молодых ребят, способных, имеющих образование и не только, значит, к, ну, к изделиям, нашим, к нашим скульптурным, как бы учит их, дает идеи. В дальнейшем ребята, как говорится, набираются опыта и разлетаются как голуби по нашей стране. В этом году отмечалась годовщина берегового космонавта, родом из Янакиева. Поэтому нас попросили привязать этот сквер к космонавтике. Так как тут детские площадки, тема космонавтики, ну, логически, завязалась с маленьким принцем. Он объединяет тему детства и космоса немножко. Какие герои тут были? Расскажите, будь ласка, кто это? Главный персонаж – маленький принц и его друг – лис. И тут добавлены негативные персонажи сказки, такие как «Чистолюбец», «Пьяница», «Людские пороки». Ну, Какое-то назидание же должно быть в этой площадке, потому что все остальное будет полный позитив. Фонтан, детские площадки, силовые тренажеры, лавочки для отдыха. В прошлом году в городе гню города был открыт памятник основателю города, которого, к сожалению, у нас вот до сих пор не было. Это Федор Егорович Янакиев, Очень интересная такая личность.